Come on, everybody, dance now! Первым принципом искусства сталкинга является то, что воин сам выбирает место для битвы. Он никогда не вступает в битву, не зная окружающей обстановки. Второй принцип сталкинга – отбросить все, что не является необходимым. Любая битва – это битва за собственную жизнь. Это третий принцип искусства сталкинга. Воин должен хотеть и быть готовым стоять до конца здесь и сейчас, но не спустя рукава. Четвертый принцип искусства сталкинга гласит: расслабься, отступись от себя, ничего не бойся. Только тогда силы, которые ведут нас, откроют нам дорогу и помогут нам. Только тогда. Пятый принцип искусства сталкинга. Встречаясь с неожиданными, непонятными, не зная, что с этим делать, воин на какое-то время отступает. Он позволяет своим мыслям бродить бесцельно. Воин занимается чем-нибудь другим. Шестой принцип гласит: воин сжимает время. Даже мгновение идет в счет. В битве за собственную жизнь секунда – это вечность. Вечность, которая может решить исход битвы. Воин нацелен на успех, поэтому он сжимает время. Воин не теряет ни мгновения. Седьмой принцип искусства сталкинга – сталкер никогда не выставляет себя вперед. Но чтобы применять его, необходимо применять остальные шесть. Искусство сталкинга требует обучения мельчайшим деталям маскировки. И обучиться им следует так хорошо, чтобы никто не мог догадаться, что ты маскируешься. Для этого необходимо быть безжалостным, искусным, ловким, хитрым, терпеливым и мягким. Это четыре настроения сталкинга. Три принципа правила для сталкеров. Первый принцип правила состоит в том, что все, что окружает нас, является неизмеримой загадкой. Второй принцип правила в том, что мы должны пытаться раскрыть эту загадку, но даже не надеясь выполнить это. Третий принцип в том, что воин, зная о неизмеримой загадке, окружающей его, и зная о своем долге раскрыть ее, занимает свое законное место среди загадок и сам себя рассматривает как одну из них. Следовательно, для воина нет конца загадки бытия, будто загадка бытия камешка, муравья или его самого. В этом смирение воина. Каждый воин равен всему остальному. Come on, everybody, dance now!